Все просто. Туалет. Так, у нас здесь вот такой вот туалет. Здесь у нас идет в шкафу вот такой вот мягкий свет с светодиодной лентой. Соответственно, у нас тут шкаф. Там у нас кран с сервоприводом подачи воды. Он перекрывает воду, если попадает она на датчик протечки. Здесь же у нас находится селевая вытяжка. Ну и, соответственно, свет. Ну и сам унитаз. Включаем клавиши. Работает вытяжка, работает свет. Вот такой вот классный санузел.